Это программа «Донбасс Реалии» на Радио Свобода. Я Алексей Мацука. Приветствую вас. В Украине завершились местные выборы. Несмотря на угрозы террористических атак, голосование на Донбассе прошло без провокаций. О результатах в нашем сюжете. В Донбассе завершились местные выборы. Последними 29 ноября проголосовали Мариуполь и Красноармейск. Выбирая депутатов и городских голов, люди надеялись на перемены к лучшему. Чтобы дали будущее молодежи, рабочие места, достойную работу, достойную зарплату, учебу хорошую, после которой можно будет найти работу. Если, грубо говоря, они будут воровать, то и на дороге деньги будут, и на социальную защиту. Дороги, инфраструктура, новые рабочие места, восстановление машиностроительных предприятий. В принципе, для города. Перемены я жду к лучшему, чтобы было всем хорошо и не было войны. Избиратели Донбасса большинство в городских советах отдали оппозиционному блоку на всю Донецкую и Луганскую области только в Новогродовке. На первых местах по числу депутаты от нашего края и партии защитников Отечества. Как сообщает сайт оппозиционного блока, в шести из восьми городов Донецкой и в двух из трех городов Луганской области мэрами стали представители этой партии. Официальных результатов голосования из Красноармейской и Мариуполя пока еще нет, но по данным экзитполов в Мариуполе лидер также оппозиционный блок. О нарушениях. Кандидаты заявляли о подвозе, каруселях и подкупе. В Красноармейске, например наблюдателю за лояльность предложили 10 голосов все было хорошо до последнего момента вот в последний момент как бы вот сейчас вот мне пришли смс, что на одном из участков территориальных вот нам даже предлагают 10 голосов для того чтобы ну, наверное для вкидывания журналистов на этот участок во время подсчета голосов не пустили якобы из-за угрозы теракта Сказало, что, говорит, может быть, ирак, не хочет а на другом участке журналисты вели съемку голосования и выявили странности с явкой избирателей. Теперь на этом участке пересчитывают голоса. Мы ведем и подсчет, согласно которому по состоянию на 9 утра наши результаты составили 40 избирателей, в то время как комиссия отчиталась о 77 открепных талонах. Далее эта ситуация только усугубляется». У этих выборов было много противников, а эксперты среди позитива отмечают вхождение новых людей от разных партий в городские советы. Кроме того, избранные депутаты и мэры будут иметь больше полномочий. Грядет процесс децентрализации, он сейчас в значительной степени населением недооценен. И э, выборы чрезвычайно важны, потому что значительная часть полномочий переходит на места, на места, к местной власти. И от того, вообще говоря, какими будут результаты выборов, э, зависит в значительной степени, насколько будет преодолен вот тот компонент, скажем... Э, я бы не сказала сепаратизма, а вот как социолог могу сказать, вот комплекс особости Донбасса. По словам экспертов, в связи с реформами и формированием территориальных громад, новые местные выборы возможны уже в 2017 году. А это значит, что у новых политиков не так много времени, чтобы выполнить свои обещания. Юлия Диденко, Андрей Шалфеев, Сергей Горбатенко. Для Донбасс Реалии. Радио Свобода. Выборы состоялись не на всей территории Донецкой и Луганской областей. Те части Донбасса, которые заняты вооруженными сепаратистами, конечно, проголосовать за украинские партии кандидатов не могли. Выборов не было в Донецке и в Луганске, двух областных центрах временно неконтролируемых Украиной. Но вместе с тем выборы прошли в Краматорске, Славянске и Северодонецке. В некоторых городах выборы удалось провести лишь со второго раза. Это Красноармейск и Мариуполь. Глава Донецкой областной государственной администрации Павел Жибривский выступал категорически против проведения любых выборов в области. Но большинство общественных организаций и партий выступали оппонентами официальной власти в регионе, и выборы все же состоялись в некоторых районах Донбасса. Как показали результаты голосования, наиболее популярной на Донбассе оказалась политическая партия «Оппозиционный блок». Но вместе с депутатами от этой политической силы в местные советы прошли и представители новых партий. Например, в Мариуполе это «Сила людей», Сегодня рассмотрим ситуацию в Мариуполе более детально с вновь избранным депутатом Мариупольского городского совета от партии «Сила людей» Максимом Бородиным. Максим, добрый день. И можно вас поздравить, наверное, уже с получением депутатского мандата? Добрый день. Ну, почет еще пока не закончен. Мы, в свою очередь, параллельно ведем еще тоже обработку протоколов и передачу в электронном форуме для того, чтобы увидеть, насколько результаты официальные будут отличаться от результатов полученными нашими наблюдателями. Максим, Поэтому... это было для вас неожиданностью, что все-таки ваша партия, которая раньше не занимала места в городском совете, прошла в городскую власть и в количестве да, больше чем один человек? На самом деле это не неожиданность, это результат работы, огромная работы, которая проделала команда людей, которая именно в Мариуполе, и те люди, которые приехали нам помогать, это были и политтехнологи из других городов, это были и наблюдатели. На самом деле мы появились не только перед выборами, нами было проделано в течение года именно в рамках общественной организации, инициативная группа вместе, масса расследований работы по гражданскому контролю. Поэтому мы шли к избирателям с конкретным результатом, и с понятными планами того, что мы собираемся делать, независимо от того, будет ли у нас меньшинство или большинство. Скажите, а вот сейчас вы решили все-таки, что будете депутатом. Депутат – это неоплачиваемая работа, и в городском совете вы не получаете деньги. Как вы собираетесь дальше совмещать общественную работу с тем, чтобы зарабатывать как-то на жизнь? Ведь быть в оппозиции в таком городе, как Мариуполь, 500 тысяч человек – это Действительно ежедневная работа и ежедневная занятость в Совете. На самом деле я на данный момент продолжаю являться частным предпринимателем, и действительно работа депутата городского совета не оплачиваем. Есть вариант того, что в дальнейшем придется продолжать и свой частный бизнес, сервисные услуги. Возможно, какой-то вариант подключения к каким-то программам, к каким-то грантам, для того, чтобы все это... Конечно, хочется больше уделять времени именно депутатской деятельности. Максим, что мы... скажите, а вот что касается монополии, губернатор Донецкой области Жибривский часто говорит в своих публичных выступлениях, что он борется с монополией. Не являетесь ли вы политическим проектом губернатора Жибривского? Ну, я скажу так, на самом деле мы общались и в том числе и с представителями Донецкой областной администрации до выборов. И мы предлагали именно открытую, ну, для того, чтобы нас поддержали как новые силы, способные действительно изменить расклад, расстановку в Мариуполе. Потому что у нас есть достаточная поддержка именно активного электората. И люди, ну, как показали эти выборы, за нас э, готовы за нами идти, за нас голосовать и поддерживать. И не только до выборов а в процессе, а и после выборов. К сожалению, ставка была, как вы знаете, из администрации президента, сделана на наш край. И результат этой ставки ошибочной мы вот все сейчас видим. Потому что, ну, на самом деле все устали от крепких хозяйственников, которые здесь сидели по три, по четыре срока. К сожалению, часть из этих крепких хозяйственников разбежалась, теперь большая часть перебежала в оппозиционный блок. И сейчас вот, ну, они получат довольно серьезное большинство в Мариупольском городском совете. Но мы на самом деле совершенно не отчаиваемся по этому поводу, потому что за нами есть именно поддержка активного населения, которое готово прийти в случае там, тех решений, которые действительно важны для жителей Мариуполя, прийти и поддержать нас. Итак, с нами на скайп-связи со студией Радио Свобода Максим Бородин, депутат Мариупольского городского совета от политической партии «Сила людей». А в день выборов наши журналисты пообщались с мэром Мариуполя Юрием Хатлубеем, который сделал собственный прогноз политической ситуации в этом прифронтовом городе. С моей точки зрения, при том это мое глубокое убеждение, не должен олигарх лезть в политику. Занимайтесь производством, у вас комбинаты, притом больше того, вы их запустили. Вы сейчас ноете китайцы вас задавили. Вы по сути приостановили производство. Зачем вам еще городская канализация? Зачем вам городской транспорт? Что вы, что вы хорошего сделаете, если вы не сумели управлять своими предприятиями? Их политика сводится к тому, что они не развивают предприятия, не дают возможность повышать заработную плату. Вот. Ну, вот у нас 4 года назад, даже 3 года назад, у долларовом эквиваленте средняя зарплата по городу была 400 долларов, сейчас 200. У них на комбинатах было 600 долларов, сейчас 300. А цены то все поднялись, ведь у нас огромное количество продуктов и товаров идет по импорту. И в данной ситуации наши жители в два раза понизили свой уровень доходов и уровень жизни. Так кто за это должен отвечать? Юрий Хатлубей занимает должность городского головы уже четвертый раз, то есть больше, чем 20 лет. И это впервые, когда зрители стали свидетелями того, что этот чиновник и должностное лицо выступил с откровенной критикой в адрес комбинатов и Рената Ахметова. Максим, все в городе Мариуполе знают эти заявления Юрия Хатлубея о том, что он выступил с критикой в адрес комбинатов, в адрес местного кланово-олигархического управления городом, да, если можно так сказать. Что вы думаете по этому поводу? И можно сделать вывод, что теперь в Мариуполе монополия одной партии, одну, одного предприятия нарушена или все-таки еще нет? На самом деле, я считаю, что глобального изменения между тем, что было и что будет сейчас, именно в плане большинства, его не будет. До этого наши и крепкие хозяйственники и заводчане отлично друг с другом ладили, голоса, как показал прошлый год, голосовали и за непрозрачное расходование денег совместно, без каких-либо практически прений. До момента выборов у них, у них все было отлично. И только вот на момент выборов резко Возникли вопросы друг к другу и обвинения взаимные. При том, что и те же заводчане были частью власти. Тот же Вадим Бойченко являлся членом исполкома, и часть другой кандидат Юрий Тернавский тоже являлся членом исполкома. Поэтому большая часть тех людей, которые сейчас между собой вот устраивают показательные такие обвинения, они являлись частью действующей власти. А Никто им не мотивация. Мешал. А какая же мотивация у Юрия Хатлубея все-таки? Ну, я думаю, это предвыборная на самом деле риторика, хотя, ну, в его словах действительно много правды по поводу того, что есть, ну, и была монополия в принципе. И в двенадцатом году та, та ситуация, которая вот была из-за того, что отсутствие реакции местной власти, в том числе и Юрия Хатлубея, на то, что делали заводы с экологией, вызвало к тому, что здесь ну, действительно был практически бунт. 4 ноября 2012 года, после которого мы заставили собственника, монополиста, без каких-либо, без помощи депутатов или каких-либо политических сил пойти на, на уступки и решить вопрос с аглофабрикой. Спасибо, Максим. Максим Бородин был сегодня гостем Радио Свобода по скайпу из Мариуполя. Я думаю, мы еще с вами увидимся непосредственно в Мариуполе, чтобы узнать первые результаты вашей работы на должности депутата городского совета. А нашим зрителям напомню, что этот выпуск программы «Донбасс Реали» и все предыдущие доступны на нашем сайте, а также в социальных сетях. Также, чтобы следить за новостями из Донбасса, можете подписываться на нас в Твиттере и Фейсбуке. А сегодня на этом все. До свидания.